Итак, я рад приветствовать всех на 9-м театральном фестивале «Звенит январская вьюга». Дается о том, что «Звенит январская вьюга» и «Лев не клещет упруга», так что конкретно сегодня, я думаю, у нас «Лев не клещет упруга». Но это нам не помешает, и поэтому буквально... Приглашается директор школы Людмила Вячеславовна. Добрый день, дорогие дети, родители, руководители. Этот день я жду целый год. На самом деле этот день, он приносит всем нам счастье, приносит нам всем радость встречи. И вы такие красивые, такие талантливые, собираетесь в нашей школе ДТС, и я горжусь этим, что именно наша школа принимает вас, что именно наш учитель истории, театральный руководитель театра организовывает это мероприятие. Поэтому спасибо большое, Борис Геннадьевич, вам, если вы слышите, вам аплодисменты. Ну и, конечно, я желаю вам успеха, я желаю вам приятных впечатлений, хорошего настроения, несмотря на январскую вьюгу и несмотря на сегодняшнюю погоду. Спасибо вам большое, что вы здесь, в этом зале. Трудоменская командирующая гимназии, коллектив «Рандеву». Пожалуйста, можете подниматься или прятаться, или вы уже здесь. Не понимаю. У тебя не получается. Чего? Ты опять все делаешь не так. А ты все знаешь, как надо, как не надо. Уж получше некоторых. Я, между прочим, не первый день это делаю. Если хочешь, я лучше в этом деле. А тут появляешься ты и заявляешь, что я все делаю не так. Может быть, я не знаю, как надо, но я точно знаю, как надо. Добру и дружбе равнодушен. Сегодня на кухне сороки встречают. Какой народ горячий, и не бросим нежностей телячьих. Любим мы зато телячьи души. Любим бить людей, любим бить людей, любим бить людей и бить поклуши. Мы разбойники, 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 гей-ад, гей-покойники, покойники, покойники, гей-ад, гей-покойники, покойники.
Итак, снеговики Карибского моря, пожалуйста, да, третья. Итак, Ирина Чижавская и Инга Гуриева, ваши грамоты. И пройдете... Согласно научной энциклопедии, здесь, на Венере, дождь перестает один раз в 7 лет. Сегодня точно этот день. А во сколько выглянет солнце? Согласно прогнозам ученых, солнце выглянет сегодня после обеда на 2 часа. А вы знаете, мне кажется, я его помню. Мне иногда снится его пол. Ага, снится. Тебе сколько лет было, когда солнце последний раз показалось? 2 года, ничего ты не помнишь. Нет, помню. Да, ну и на что же похоже солнце? Солнце похоже на монету. Только золотую. Неправда. Оно как огонь в очаге. Лёш, ты не помнишь. А я помню. Мне когда было 2 года, меня папа поднял на руках. Высоко-высоко. И мне стало так жарко. Сочиняй. Оно везде. На руках, на лице, на волосах. И оно горячее-пригорячее, но доброе. И оно кажется совсем близким. Оно как золотой мяч, желтый и круглый. Ваши подарки. И ваши жюри. Émotion étrange qui me fascine. On dérange, je frissonne, poignardé par le beau, c'est dans la marbre des doigts, les idées folles, mes envies s'envolent, le désir devient ma prison. Галина, ваша грамота. Жюри. Был-был бедный принц, королевский
королевство у него было маленькое-премаленькое. Впрочем, он носил славное имя и знал, что сотни принцесс с радостью согласились бы предложить ему руку и сердце. Но сердце прекрасного принца принадлежало императорской дочке. Послушаем же эту удивительную и поучительную историю. Соседнего королевства с дарами для принцессы. От кого эти дары? Нашего принца. Он влюблен в вашу дочь. Ждет не самое другое, что он выйдет. В самом начале и настало время мести. Я долго ждала этот коллектив, на самом деле. Некоторых ребят знаю, из него принцесса, конечно, была потрясающей. Мне кажется, актерская игра просто была на высоте. С хореографией я, конечно, немножко еще поработала, но, в принципе, ребята, мне кажется... Сердцу принцессы порой, ведь я не боюсь никого, ничего. Уж я бы тогда совершил его, ведь я не боюсь никого, ничего. Я вон и готов совершить для него. Я прекрасно помню в прошлом году выступление тоже из этой же школы, возможно, даже какие-то ребята и были, было просто прекрасно, поэтому нужно было вам подтверждать, и вы это сделали замечательно, вы выступили прекрасно. Знаете, в детстве вообще у нас ходил такой анекдот про чудо-говорящую собаку, а здесь собака даже на гитаре еще играла, так что вы точно переплюнули. И, знаете, самый главный ваш плюс, огромный, это, я всегда говорю, что хороший актер отличается от плохого тем, что хороший актер выходит на сцену удивлять, а плохой просто текст не забыть. Так вот, это все видно по огоньку в глазах, когда люди кайфуют, когда на сцене, и вот вы сегодня кайфовали на 100%, я уже вообще забыл про время и про все остальное, я просто погрузился и наслаждался. Спасибо, вы просто лучшие. Я хочу поблагодарить всех участников, зрителей, жюри, технический персонал, большое спасибо. Я надеюсь, что через год мы встретимся на 10-м юбилейном фестивале